Сильный ветер свалил остановку, снес кровлю с ресторана на Привокзальной площади и бизнес-центра на Юго-Востоке. Досталось припаркованным рядом автомобилям. Назгуль Талипова с места происшествия. Сегодня от сильного ветра пострадал этот бизнес-центр, расположенный на улице Молокова. С крыши здания ветром снесло лист кровли. Этот, что еле висит, уже второй по счету. Первый слетел и порушил 3 автотранспортных средства. У Александра Юрчика лист кровли сломал бампер и разбил фару. То есть бампера нету, подставки над бампером нету, фара не подлежит восстановлению. Ну и царапины много. Я думаю, ущерб не меньше 200 тысяч выйдет. Со слов очевидцев, первый лист кровли, изрядно подпортив машины, пролетел еще несколько метров. К счастью, жертв и пострадавших нет. Тем временем администрация бизнес-центра уверяет, что неоднократно проверяла кровлю здания. Крыша в отличном состоянии была. Так если была бы в отличном, уже сколько лет? Ну, резкие порывы ветра. Наверное, не у нас одних крышу снесло. В это же время ураганным ветром снесло и крышу ресторана, расположенного на Привокзальной площади. Как рассказывают очевидцы, крышу сорвало одним сильным порывом. Перед тем, как начать разбирать завал, прибывшие спасатели оперативно обследовали зону. К счастью, никто не пострадал. Надо было здесь обязательно. А на улице Волочаевская ветер снес остановку. Металлическая конструкция, по словам очевидцев, упала в 12 часов дня. В это время, к счастью, на остановке было немноголюдно и никто не пострадал. Школьники говорят, что теперь стоять за остановкой опасно и страшно. Страшновато, конечно, если кто-то будет стоять. Сзади него, например, кто-то стоит и упала остановка. Несчастный случай был. Местные жители говорят, что новая остановка ничем не была подкреплена, не забита штырями и даже не залита бетоном. А это самое основное при установке металлических остановок. О, это страшно, конечно. Кто-то мог спрятаться за нее. Правильно? Отсюда дует, а он мог бы, человек, спрятаться за нее. А в это время на него и повалилось его, и все. И он бы даже не успел бы отскочить. Новые остановки установила фирма «Казпартнер ЛТД», сообщили нам в городском акимате. Тендеры обычно выигрывают те, кто предложит меньшую цену, что порой сказывается на качестве выполненных работ. Назгуль Талипова, Виталий Силин, Бауржан Ермагомбетов, 5 канал.